Добрый день, уважаемые друзья, коллеги. Ну и, конечно же, отвечу на вопрос, почему междурядье не засеваем сидератами, не используем залужение. Вот обратите внимание, у меня аридная зона. У меня очень мало осадков, 280 всего за год. Поэтому, если я тут засею сейчас чем угодно, мне нужно будет сделать дождевалки, поставить и как бы поливать эту растительность. Если тепло и дождевание влага, я тут создам прекрасные условия для развития патогенных каких-то грибков. Плюс к тому, это конкуренты за питание. Чем больше будет у меня сидератов каких-то высеяно в междурядье, тем больше я должна как-то их кормить. То есть делать какие-то внекорневые или корневые, что-то делать. А так у меня никто не забирает питание у моего винограда.